Тишина на этой стоянке — самый страшный звук, который может услышать водитель посреди северной ночи. Где-то на ледовой трассе, за сотни километров от ближайшего жилья, у обочины замерли 1,5 десятка тяжелых фур. На улице минус 45. Время глубоко за полночь. И в каждой кабине спит человек. Все двигатели работают. Из каждой трубы в черное небо поднимается ровный столб белого пара. И этот гул не смолкает до самого рассвета. За всю ночь ни один водитель не подойдет к ключу зажигания, чтобы заглушить мотор. Не потому что ленится или бережет машину, а потому что знает простую и жесткую вещь. У него есть примерно 40 минут после того, как двигатель замолчит. Дальше начинается обратный отсчет, из которого уже не всегда получается выбраться. Сегодня мы разберем по шагам, что именно происходит в эти 40 минут. Почему опытные водители боятся не поломки, а тишины? И как один единственный поворот ключа может стоить человеку не денег, а гораздо большего. Чтобы понять, почему водитель готов жечь топливо всю ночь, надо сначала забраться в его кабину и увидеть, как он живет. Кабина современного тягача — это не просто рабочее место. Это дом на колесах, в котором человек проводит недели, а иногда и месяцы вдали от семьи. За сиденьями прячется спальный отсек с узкой полкой, теплым спальником и парой личных вещей, которые напоминают о доме. Где-то втиснулась маленькая плитка, термос, запас еды и воды на несколько дней вперед. Жизнь дальнобойщика на северных маршрутах подчинена простому и суровому ритму. Долгие часы за рулем сменяются короткими остановками, а полноценный сон приходит урывками, прямо здесь, на обочине. Вокруг только снег, темнота и мерный гул соседних машин. Ни кафе за углом, ни соседей, ни привычной городской суеты. Связь ловит далеко не везде, и порой человек по-настоящему один. В такой жизни кабина становится сразу всем — и спальней, и кухней, и крепостью, которая защищает от того, что снаружи. Здесь пьют горячий чай перед сном, слушают радио, разговаривают по рации с такими же водителями в колонне. Этот маленький мир кажется уютным и надежным ровно до тех пор, пока внутри тепло. И вот в этом все дело. Весь хрупкий уют кабины держится на одном единственном условии — на тепле. Теплый воздух из печки, теплая полка, теплые руки, которыми можно налить чай и завести двигатель утром. Стоит теплу уйти, и уютный дом за несколько десятков минут превращается в ледяную ловушку из металла и стекла. А теперь стоит выйти из этой теплой кабины наружу и почувствовать, что за зверь ждет там, за тонкой дверью. Мороз в минус 45 — это не просто очень холодно. Городская зима с ее минус 10 и снежком под фонарями дает лишь слабое представление о таком холоде. При минус 40 выдыхаемый воздух превращается в облачко мелких кристаллов льда прямо на глазах. Голый металл на морозе становится по-настоящему опасным для кожи, поэтому работать без перчаток здесь просто нельзя. Обычный пластик теряет прочность и легко трескается, а резина дубеет и перестает гнуться. В таких условиях меняется цена любой мелочи. Оброненная в снег перчатка или заглохшая печка из пустяка превращаются в серьезную проблему, потому что вокруг нет ни жилья, ни быстрой помощи. Тело на таком холоде теряет тепло заметно быстрее, чем зимой в городе, и открытые участки кожи, щеки, нос, уши мерзнут первыми. Поэтому люди, которые здесь работают, одеваются продуманно и стараются не находиться на улице дольше, чем нужно. Отдельно стоит сказать про ветер. Есть простое правило: чем сильнее дует, тем холоднее ощущается воздух, хотя термометр показывает ту же цифру. При крепком ветре мороз в минус 30 чувствуется примерно как безветренный минус 40, и одеваться приходится соответственно. Именно поэтому опытные водители смотрят не только на градусник, но и на прогноз ветра перед долгой стоянкой. Меняется и само поведение техники вокруг. Двигатели заводятся тяжелее, стекла изнутри покрываются толстым слоем инея,
а снег под ногами скрипит и не липнет, потому что становится сухим и жестким, как песок. Все вокруг будто замедляется, движения становятся скупыми, металл отзывается глухо. И даже привычный шум мотора на морозе звучит чуть-чуть иначе. Человек в этой обстановке инстинктивно бережет тепло и старается лишний раз не открывать дверь кабины. И вот в такую ночь водитель загоняет фуру на обочину и готовится ко сну, оставив двигатель работать. Со стороны это выглядит странно и даже расточительно. Зачем жечь топливо, когда можно просто выключить и лечь спать? На самом деле, именно работающий мотор в эти часы делает то, без чего в холодной кабине не обойтись. Работающий двигатель посреди ночи нужен не столько самой машине, сколько человеку, который спит в кабине. Дело в том, что кабина грузовика — это тонкий металл, стекло и немного утеплителя. Держать тепло сама по себе она почти не умеет, поэтому без источника обогрева выстывает очень быстро. На сильном морозе температура внутри падает вслед за уличной буквально за считанные десятки минут, и вскоре в спальном отсеке становится так же холодно, как снаружи. Никакой спальник и никакая теплая одежда полностью эту потерю тепла не компенсирует. Здесь и вступает в игру двигатель. Пока он работает, он не только крутит колеса, но и нагревается сам, а его тепло идет в салонную печку. Горячая жидкость из системы охлаждения проходит через небольшой радиатор отопителя. Вентилятор прогоняет через него воздух, и в кабину поступает теплый поток. По сути, это та же печка, что греет нас в любой машине зимой, только работать ей здесь приходится всю ночь без остановки. Именно поэтому водитель оставляет мотор включенным, когда ложится спать. Пока двигатель тихо урчит, в спальном отсеке держится нормальная температура, и человек спокойно отдыхает под ровный гул. Как только мотор глохнет, печка почти сразу перестает греть, и тепло начинает уходить сквозь стекла и стенки наружу. Через полчаса-час спящий уже чувствует холод, а еще через какое-то время в кабине становится по-настоящему студено. И вот тут кроется главная опасность. Замерзать во сне тем и коварно, что человек не всегда это замечает. Он просто спит, а тело тем временем постепенно остывает. Разбудить его может сильный холод, но иногда сон оказывается слишком крепким, а мороз — слишком сильным. Поэтому опытные водители на северных маршрутах относятся к теплу в кабине предельно серьезно и стараются никогда не оставаться на ночь без работающего обогрева. Получается, что в лютый мороз двигатель фактически берет на себя роль системы жизнеобеспечения. Он греет не ради самого себя, а ради того единственного человека, что спит за его спиной в узком спальном отсеке. Но если этот человек все же решит рискнуть и повернуть ключ, проблемы начнутся не с него, а с самой машины. Стоит заглушить двигатель на сильном морозе, и в игру вступает то, о чем водители думают в первую очередь. Первой сдается вовсе не батарея, как многие ожидают, а само топливо. Дизельное топливо на холоде ведет себя не так, как бензин. В его составе есть особые вещества, по сути, разновидность мягкого воска, которые при плюсовой температуре растворены и незаметны. Но стоит термометру опуститься, как этот воск начинает застывать крохотными кристалликами, и топливо мутнеет прямо на глазах. Если холод усиливается, кристаллы слипаются в хлопья и забивают топливный фильтр, словно кофейная гуща, сеточку-ситечко. Мотор перестает получать питание и глохнет уже не по воле водителя. Следом свою роль играет моторное масло. В тепле оно текучее и легко расходится по всем каналам двигателя, смазывая детали. На морозе же масло густеет и становится вязким, почти как холодный мед. Провернуть застывший двигатель такому маслу тяжело, и стартеру приходится буквально продавливать эту густую массу. Чем сильнее холод, тем гуще масло и тем труднее дать мотору первый оборот. Добавляет проблем и аккумулятор. Внутри него идут химические процессы, а на холоде они сильно замедляются, поэтому на морозе батарея отдает заметно меньше энергии, чем в тепле.
При сильном минусе доступный заряд может падать чуть ли не вдвое. И это в тот самый момент, когда густое масло требует от стартера, наоборот, больше сил. Получается замкнутый круг. Энергии нужно больше, а ее остается меньше. И вот здесь скрывается самый важный факт всей истории. Пока двигатель работает, он сам себя спасает от всех этих бед сразу. Он греет собственное масло, поддерживает тепло аккумулятора и, что особенно важно, подогревает топливо. Часть горючего постоянно возвращается от мотора обратно в бак, уже теплый. По сути, работающий двигатель — это еще и печка для самого себя, которая не дает топливу застыть, а маслу загустеть. Стоит его выключить, и вся эта защита исчезает. Тепло уходит, масло густеет, топливо начинает мутнеть, а заряд в остывающей батарее тает. Запускается тихий обратный отсчет. И на сильном морозе в запасе у водителя остается, по разным оценкам, около получаса-часа. Когда двигатель все-таки заглох и начал остывать, проблемы приходят не по очереди, а наваливаются разом и цепляются одна за другую. Поначалу кажется, что ничего страшного не случилось. Мотор просто молчит. В кабине еще держится остаточное тепло. Но за стенками капота уже идет незаметная работа холода. Масло медленно густеет, тепло уходит из блока двигателя в морозный воздух. Топливо в фильтре начинает мутнеть, а батарея с каждой минутой отдает все меньше. По отдельности любую из этих бед еще можно пережить, но вся хитрость в том, что они наваливаются вместе. И вот тут возникает та самая ловушка. Загустевшее масло требует от стартера больше сил, чтобы провернуть двигатель, а остывший аккумулятор именно в этот момент способен дать меньше энергии, чем обычно. Представьте две линии на графике. Одна показывает, сколько сил нужно, чтобы завестись, и она ползет вверх. Другая показывает, сколько сил осталось в батарее, и она опускается вниз. Пока эти линии не пересеклись, шанс есть. Но на сильном морозе они рано или поздно встречаются. И в этой точке ключ можно крутить хоть до утра. Именно это водители и называют точкой невозврата. Стартер натужно проворачивает мотор все медленнее. Лампочки на панели тускнеют, а потом слышится лишь слабый щелчок вместо привычного рокота. Дальше своими силами машину уже не оживить. Ей нужен внешний источник тепла и заряда, а взять его в чистом поле попросту негде. 20-тонная фура превращается в неподвижный кусок железа и будет стоять так до тех пор, пока ее кто-нибудь не отогреет. Но главная беда даже не в самой машине. Пока мотор остывал, вместе с ним остывала и кабина, в которой спит человек. Он лег в тепле и рассчитывал спокойно проспать до утра, а проснулся от того, что печка давно молчит, а изо рта идет пар. Теперь у него нет ни отопления, ни возможности тронуться с места, и он остался один на один с морозом там, где до ближайшего жилья очень далеко. Вот почему опытные водители так не любят даже мысль о том, чтобы заглушить двигатель на ночь. Дело не в жадности и не в упрямстве, а в трезвом расчете. Слишком тонкая грань отделяет теплую кабину от холодной ловушки. Но чтобы понять, почему нельзя просто переночевать и завестись утром, нужно взглянуть на то, где именно проходят эти маршруты. Одно из самых известных таких мест — трасса Дальтон на Аляске. Это длинный путь через безлюдный север к нефтяным месторождениям у Ледовитого океана, почти на всем протяжении без асфальта. На сотни километров вдоль нее почти нет поселков, заправок и теплых стоянок, а мороз зимой стоит суровый. Похожие условия и на зимниках севера Канады, временных дорогах, которые прокладывают прямо по замерзшей земле и льду озер, чтобы завести припасы в далекие поселки, куда иначе не добраться. Главная особенность таких маршрутов — расстояние и пустота вокруг. Между редкими точками, где есть люди и тепло, можно ехать много часов, не встретив ни души. Связь ловит далеко не везде, и если что-то случится посреди пути, помощи придется ждать долго. В такой обстановке заглохший ночью двигатель — это уже не мелкая неприятность, а серьезная проблема, которую не решить в одиночку. Именно поэтому на севере сложилась особая культура взаимовыручки. Здесь часто ходят небольшими группами по 2-3 машины,
чтобы в случае беды рядом был кто-то, кто поможет и отогреет. Есть и негласное правило. Увидел на обочине фуру с заглохшим мотором, остановись и проверь, все ли в порядке с водителем. Мимо чужой беды тут стараются не проезжать, потому что завтра на этом месте может оказаться каждый. И ставка в этой игре бывает по-настоящему высокой. Фура нередко везет не просто товар, а продукты, топливо или лекарства для целого поселка, который ждет этот груз всю зиму. Сорванная доставка — это не только убытки, но и реальные трудности для людей на другом конце маршрута. Вот почему привычка не глушить двигатель здесь ценится куда больше, чем экономия топлива. Люди искали способ спокойно ночевать на морозе задолго до появления современных грузовиков. И путь к нему был долгим. Старые методы сегодня звучат почти дико. Чтобы двигатель не остыл насмерть, под ним разводили костры или ставили жаровни с углями, рискуя устроить пожар. Кое-где на ночь и вовсе сливали масло, уносили его в тепло, а утром грели и заливали обратно. Все это было хлопотно, опасно и отнимало массу сил, но другого выхода тогда просто не знали. Со временем появилось куда более разумное решение — автономные подогреватели. Это небольшое устройство греет охлаждающую жидкость и воздух в кабине, сжигая совсем немного топлива из общего бака. Работает оно отдельно от основного мотора, поэтому водитель может спать в тепле, не гоняя всю ночь большой двигатель. Именно такие подогреватели во многом и стоят за привычкой не мерзнуть на современных северных маршрутах. Там, где есть цивилизация, придумали еще один способ — стоянки с электрическими розетками. В холодных странах вроде Канады или на севере Европы на парковках у мотелей и заправок ставят столбики с розетками. Водитель подключает к ним подогреватель двигателя, и мотор всю ночь остается чуть теплым, а утром заводится без мучений. Со стороны такая стоянка выглядит непривычно. Ряды машин, и от каждой к столбику тянется провод. Помогает и само топливо. Специально для холодов делают зимние и арктические сорта дизеля, которые густеют при гораздо более низкой температуре, чем обычное летнее. В ход идут и особые присадки, не дающие тому самому воску слипаться в хлопья на морозе. Вместе с подогревом бака и фильтра это заметно отодвигает ту границу, за которой топливо перестает течь. И все же там, где до ближайшей розетки сотни километров пустоты, вся эта техника не всегда спасает. В глухих местах самым надежным по-прежнему остается простое правило — не давать теплу уйти совсем. Отсюда и рождается привычка держать мотор или подогреватель работающим всю ночь, не от хорошей жизни, а от честного понимания, где именно ты находишься. У привычки не глушить двигатель всю ночь есть и обратная сторона, о которой честно стоит сказать. Первое — это топливо. Работающий мотор на холостом ходу всю ночь потихоньку жжет горючее, хотя машина стоит на месте. За одну ночь набегает немного, но за долгую зиму и на большом парке машин это выливается в заметные расходы. Именно поэтому автономный подогреватель, который тратит куда меньше топлива, считается более разумным решением там, где им можно пользоваться. Второе — износ самого двигателя. Долгая работа на холостом ходу в мороз не идет мотору на пользу. Он толком не прогревается, топливо сгорает не полностью, а детали работают в не самом щадящем режиме. Со временем это ведет к загрязнению двигателя и лишнему износу. Мотор, конечно, доживет до утра, но такая ночная работа явно не продлевает ему жизнь. Третье — воздух вокруг. Работающие всю ночь двигатели выбрасывают выхлопные газы прямо на стоянке, где отдыхают люди. Когда таких машин десятки, воздух заметно портится, и от этого страдают и сами водители, и все вокруг. Поэтому во многих странах к длительной работе мотора на холостом ходу относятся все строже. В ряде мест это привело к прямым запретам. В некоторых регионах Северной Америки и Европы есть правила, ограничивающие, сколько двигатель может работать в холостую на стоянке. Но, что важно, почти всегда в таких правилах
прописаны исключения. Работать мотору обычно разрешают, если на улице сильный мороз или жара, а в кабине спит человек, ведь его безопасность важнее. Получается честная картина без прикрас. Оставлять двигатель включенным всю ночь — решение не идеальное. Оно стоит топлива, изнашивает мотор и портит воздух. Но там, где нет ни розетки, ни теплого гаража, ни быстрой помощи, это осознанный выбор меньшего из зол. Водитель выбирает не самый выгодный вариант, а самый безопасный для себя. Вернемся к той самой ночной стоянке, с которой все начиналось. Ряд фур, столбы белого пара и ровный гул моторов в темноте. Теперь этот вид читается совсем иначе. Это не расточительство и не лень, а тихий ритуал выживания, который повторяется каждую ночь всю долгую зиму. Север не побеждают силой, с ним просто научились уживаться, не давая теплу уйти ни на минуту. И тишина здесь тревожит куда больше, чем шум, потому что мерный гул мотора означает, что человек в кабине доживет до рассвета в тепле. Если это видео было для вас интересным, поддержите канал. Напишите в комментариях, доводилось ли вам заводить машину в сильный мороз. Поставьте лайк и поделитесь роликом с друзьями и близкими. И обязательно подпишитесь на «Скрытый горизонт», чтобы не пропустить новые истории о том, как устроен наш мир по ту сторону привычного.